Вот, вот эта территория, насколько мы знаем, как жители Катюбинского, это территория города Киева, это заповедник, и мы очень удивлены и, в принципе, возмущены тем, что вырубают достаточно сильные, здоровые, большие деревья. Что за канализация? Для чего она? Если бы это была канализация для жителей поселка, она бы проходила поблизости с жилыми. Домами, потому что здесь у каждого собственная канализация выгребные ямы. Соответственно, если эта канализация делается на территории леса, который вообще является заповедником, соответственно, это уже вызывает определенного рода сомнения и подозрения. И я думаю, что никто из жителей поселка не будет доволен, во-первых, вырубкой здорового леса, за который так долго все боролись. И, наверное, в... Непонятная ситуация с тем, что здесь может вырасти новый массив. А мы все знаем, что у нас нет инфраструктуры в поселке, у нас нет дорог, у нас нет детских садов, у нас вообще нет инфраструктуры, а жители добавляются. И я думаю, что нашему председателю поселкового совета уже, наверное, пора было бы подумать либо о том, что он не соответствует занимаемой должности, либо о том, что все-таки нужно делать то, что что требуется от председателя поселкового совета.